Здравствуйте, мои дорогие! Огромное спасибо за лайки, огромное спасибо за комментарии, огромное спасибо, кто меня снова нашел. Да, так случилось, конечно, большой мой канал удалили. Ну, что ж, будем продолжать дальше. Давайте сегодня сделаем такой расклад. Этот расклад, сразу говорю, будет на одну позицию. Что стучит, что гремит, что на пороге, что на дороге, что на постели, что в голове и чем сердце успокоится. Ну, так посмотрим практически, наверное, все глобальные какие-то стороны жизни, да. Естественно, сначала сделаем сигнификацию, чтобы вы понимали, ваш ли это расклад сегодня. Итак, давайте посмотрим, вот кто вы сейчас или что в вашей жизни было недавно. Или что происходит на данный момент. Ну, смотрите, что было недавно в вашей жизни? В вашей жизни был недавно какой-то определенный обман. Это могла быть просто трусость со стороны какого-то определенного человека. Возможно, он не выбрал вас, например, да? У кого-то это чисто какой-то такой, знаете, бытовой конфликт, например, на работе был. Но в любом случае, вы здесь как-то, знаете, так отправляетесь именно сейчас, на данный момент, к новым берегам. У кого-то из вас есть такая ситуация, в которой вы никак не можете принять какого-то правильного решения. А что здесь за ситуация? Ну, у кого-то здесь есть, конечно, прекрасный, замечательный король мечей. Девочки, это может быть ваш бывший мужчина, например, да, это может быть ваш нынешний какой-то человек. Вы могли просто, например, с этим человеком недавно поругаться и как бы не до конца понимаете, в какую вам сторону, так называется, плыть. То ли вместе с этим человеком дальше продолжать какое-то определенное движение, да, может быть, даже по жизни, может быть, просто по работе, то ли уйти в другую сторону. Что здесь еще в вашей жизни происходило? Но в любом случае, девочки, здесь, знаете как, вы вне зависимости от какой-то ситуации, вы все-таки здесь находитесь в аркане шестерка жезлов. Это карта победителя, да? Да, в каком-то отношении, возможно, вы отстранились и абстрагировались от какой-то ситуации в вашей жизни. Может быть, не готовы принять решение, может быть, считаете, что не вовремя, например, принимать какие-то решения. Но в любом случае вы куда-то идете. Хорошо, кто еще сейчас вы? У кого-то здесь, конечно, да, девочки, у кого-то здесь есть, в принципе, какие-то отношения. Да, у кого-то это вы семейная, например, дама можете быть, а у кого-то это просто, знаете как, вот ваше состояние на данный момент заключается в вашей стабильности. То есть вы стараетесь к тому, чтобы вот ваша личная жизнь или профессиональная, она была вот именно устроена самым наилучшим образом для вас. У кого-то здесь недавно поступило какое-то очень даже интересное предложение. Это, кстати, могло быть предложение, например, по поводу недвижимости у кого-то, да, то есть вы рассматриваете вариант, может быть, там, купить, не знаю, там, или переехать, например. Что еще здесь в вашей жизни было? Ну, вот у кого-то здесь недавно в вашей жизни мог появиться король жезлов, например, да? Вот. Это может быть мужчина огненного знака зодиака. У кого-то здесь, у девочки, выбор между двух мужчин, например, да? Вот. Кто-то здесь из вас именно выставил очень такие суровые условия в отношении этого мужчины, да? То есть, как бы вы прекрасно понимаете, на что вы готовы, на что вы не готовы. Может быть, здесь у кого-то мужчина выставил вам какие-то определенные условия, и вы как бы находитесь в раздумье. То есть, пойти на эти условия, не пойти на эти условия. Да, у кого-то это конфликт. То есть между вами может существовать на данный момент конфликт, да, то есть вы с чем-то не согласны, да, со своим мужчиной, может быть, даже с бывшим своим мужчиной, вот, но и упорно можете отстаивать именно какую-то свою позицию. Хорошо, кто еще сейчас вы? Ну, десятка пентаклей, верховная жрица, девочки. Ну, понятно, да? То есть кто-то у нас в официальном браке, у кого-то, девчонки, здесь могут быть отношения не совсем как бы официальные, например, да? Но это же не обязательно, что вы там прям любовницей можете быть. У вас просто может быть и свободный поклонник, например, да? Потому что аркан правосудия – это те отношения, на которые вы соглашаетесь. То есть если вы на что-то согласны, окей, это ваши отношения. А по верховной жрице вы обладаете очень хорошей интуицией. То есть верховная жрица – это женщина, которая идет, наверное, по этой жизни, да, с гордо поднятой головой, но именно, знаете, вот как женщина. Да? То есть вы, наверное, уже устали, может быть мужчиной, вот, и вы хотите быть именно женщиной. По аркану справедливости, девчонки, ну, вы можете работать юристом, например, да, как бы с одной стороны. С другой стороны, это ваша вот именно внутренняя справедливость. То есть вы не обещаете того, что вы не можете выполнить. Кто-то из вас просто на данный момент, почему бы нет, мог получить какое-то определенное предложение от человека, может быть, даже предложение руки и сердца, потому что десятка пентаклей и карта справедливости, как бы это обретение семьи. Либо вы здесь уже очень четко понимаете, да, какую хотите семью или какие вы хотите отношения. Ну, еще давайте одну карту возьмем. Кто еще сейчас вы? Ну, прекрасно, у нас замечательная королева кубков, конечно. Да, то есть вы, девочка, у нас такая наполненная. Вы любите себя, вы любите этот мир. По принцессе Пентаклей вы можете находиться сейчас именно в таком состоянии, что вы знаете, как вот что-то себе покупаете, прихорашиваетесь, например, да. Вот.
или просто занимаетесь своей внешностью, да, вы можете быть вот такой прекрасной, замечательной блондинкой, такой вот яркой, да, какой-то, да, вот. Очень может быть, что кто-то из вас очень может любить такие вот светлые какие-то определенные тона, это с одной стороны, да, а с другой стороны, у нас здесь такая девочка, которая, ну, как бы, знаете, в карман за словом не полезет, то есть вы сможете здесь остановить человека, кто-то, конечно, взглядом может просто остановить человека, да, потому что принц мечей — это карта, ну, резкости какой-то определенной, а кто-то из вас это может сделать и каким-то очень резким словом. Если вы себя узнали, смотрим дальше. Итак, давайте посмотрим, что именно стучится вам в дверь. Вот что именно стучится в дверь. Итак, что стучит? Угу. Ну, вообще, конечно, девчонки, здесь у всех это будет немножко по-разному, да, но в основном здесь вот именно в вашу дверь стучит то, о чем вы очень давно мечтали. А здесь кто-то из вас получит то, что вы давно, например, ждали. Это может быть и человек, например, да, потому что у меня вот наоборот остался тот же самый, тот замечательный король жезлов, да, мужчина. То есть у кого-то здесь стучит мужчина. Да, то есть которого вы ждали, с которым, возможно, вы переписывались, с которым, возможно, вы общались, например, да, к которому, возможно, вы присматривались, да, то есть к вам стучится этот мужчина. У кого-то здесь, девочки, именно идет возможность, то есть вы здесь что-то хотели. Это может быть начало, например, какого-то нового дела, это может быть, я не знаю, там, получение, например, какой-то определенной должности, да, может быть, вы хотели работу сменить, то вот здесь к вам именно стучатся возможности. Но вы этого ждали. Если так, допустим, посмотреть, то здесь есть какой-то такой момент, что вы что-то могли ждать, например, может быть, с мая месяца вы к чему-то приглядывались. Может быть, вы ждали 5 месяцев чего-то, да, и вот как раз вот это к вам и стучит. У кого-то, девочки, это просто может отыграться, вот на самом деле, знаете как, вот по этой карте, по шестерке жезлов, вы там выходите, как бы выходили в шестерке жезлов, это именно ваши возможности. То есть, кто хотел найти работу, вы на самом деле себе найдете работу. Кто хотел здесь получить какую-то определенную помощь, ну, это может быть все что угодно, например, да, то есть, может быть, вам нужна была моральная какая-то помощь, да, кому-то, может быть, даже материальная помощь нужна была, может быть, вы документы в банк подавали, туз пентаклей, это в действительности, то есть, это как раз вот именно возможность на получение того, чего вы хотели. Аркан императрицы — это исполнение вашего желания. Что здесь еще вам стучится в дверь? Что еще здесь стучится? У кого-то здесь, например, если вы работаете по интернету, то, естественно, чем больше вы что-то там, я не знаю, показываете в интернете, то тем больше вас людей будет видеть. У кого-то, девочки, здесь идет возможность путешествия какого-то определенного. Что здесь еще стучится в вашу дверь? Колесо фортуны поворачивается и в какую сторону? Королева мечей. Аркан отшельник, верховная замечательно. Что здесь еще стучится в вашу дверь? Ну, девочки, здесь, конечно, есть какой-то такой у кого-то определенный вариант. Будьте аккуратны, если вы не очень сильно хотите забеременеть, потому что здесь идет возможность беременности. Ну, если вы этого хотите, то, конечно, это стучится в вашу дверь. Что здесь еще стучится в вашу дверь? Здесь могут появляться люди, которых, возможно, знаете, вы, может быть, уже и не думали, что эти люди появятся. Потому что, понимаете, королева мечей, королева пентаклей, это могут быть, например, не знаю, там, может, родственники какие-то, да, может, например, какие-то старые подруги постучаться в вашу дверь. Вот. Но в любом случае здесь идут какие-то возможности. Здесь единственное, что по верховной жрице, знаете как, здесь пока непонятен исход этого дела. Но с другой стороны, что стучится в вашу дверь, девчонки? Здесь стучится в вашу дверь какая-то тайна. По верховной жрице вы здесь можете узнать как раз вот именно какие-то определенные тайны, может быть, даже в отношении людей, о которых вы не подозреваете. Хорошо. А что здесь с этими тайнами может быть связано? Ну, вы знаете как, вы здесь можете узнать именно о каких-то подробностях, например, да, то есть вам могут сказать, что, например, там за вами давно подглядывают, что, может быть, там за вами давно подсматривают. У кого-то здесь, девчонки, вылезут ваши тайные поклонники. То есть вот вы сидите так и думаете, да, блин, там за мной никто не наблюдает. Нет, наблюдает. Здесь могут вылезти именно вот ваши тайные поклонники. Что здесь еще случится в вашей дверь? Девочки, десятка кубков. Очень хорошая карта, да? То есть десятка кубков — это карта счастья. Это карта вот именно обретения гармонии какой-то определенной. То есть вот если вы на данный момент как-то, знаете, ну, как будто вот не верите, что ли, в исход какой-то счастливый, да, неважно, с чем ваша ситуация связана, может быть, с работой она быть связана, может, с личной жизнью, то вот в вашу дверь все-таки стучится счастье. А уж сферу выбирайте сами. Да, девочки, у кого-то здесь на самом деле это идет долгожданное предложение руки и сердца. Ну и давайте еще одну карту возьмем. Что здесь еще?
Ага, не возьмем одну карту. Девочки, единственное, что здесь, смотрите, чего это, и кто ты? Будьте, конечно, здесь, девчонки, немножко аккуратны, потому что что стучится в вашу дверь? Карта мага, да, или карта магии. То есть, если вы чувствуете сейчас на данный момент, ну, все-таки у нас эзотерика, Таро, да, что как-то вот в вашей жизни что-то вот не складывается, как будто у вас двери какие-то определенно закрываются, то, понимаете, вот вы именно с помощью своей верховной жрицы и с помощью вот именно, может быть, даже собственно аркана мага, вы сможете себе помочь в продвижении дел. То есть, к вам как бы стучится именно магическая помощь. Но, с одной стороны, эта магическая помощь, она все равно немножко может исходить и от вас, например, да. Но, с другой стороны, девочки, будьте аккуратны, потому что в вашу дверь может постучаться мужчина, маг-манипулятор. Там выпадал аркан дьявола, но это карта зависимых отношений. То есть там смотрите сами, да, потому что по карте дьявола, с одной стороны, это классный секс, а с другой стороны, это могут быть кармические отношения. Ну и да, и у вас как бы там тоже замечательный, прекрасный аркан страшный суд. То есть, с одной стороны, что в вашу дверь стучится, да, аркан страшный суд, и вот вы такая прекрасная здесь королева жезлов, это в вашу жизнь стучаться возможность. То есть вот там, где вы что-то прикладывали, например, какие-то определенные усилия, или где-то на что-то надеялись, то вот эти вот возможности, девочки, в ваши двери постучаться. Ну, замечательно, все здесь прекрасно. Давайте теперь посмотрим, что вам гремит. Итак, что гремит у нас тут? Ну, под этим мы посмотрим, наверное, может быть, есть какая-то опасность, да? Потому что возьмем темное таро. Итак, что вам гремит? Ну, смотрите, девочки, во-первых, будьте здесь, конечно, аккуратны, потому что здесь есть определенные предупреждения. То есть вот если вы получаете какие-то определенные новости, это могут быть и не очень хорошие новости. Это может быть просто какое-то определенное предупреждение. Вот вам здесь нужно не оставлять это в подвешенной ситуации. Потому что вот эти новости, они могут, ну, как бы, к сожалению, привести к каким-то не очень хорошим последствиям. Да, понятно, что здесь как бы карта императора, девятка пентаклей. То есть у кого-то здесь что гремит? Что вы закроете какой-то для себя, возможно, конфликтный момент. Может быть, даже с мужчиной закроете какой-то конфликтный момент. С другой стороны, здесь по десятке мечей. То есть что гремит? Здесь могут именно быть неприятные новости, которые заставят вас очень сильно задуматься. Но самое главное, то есть здесь вам нужно все-таки, наверное, не оставлять это на потом. Потому что если вы оставите что-то на потом, то есть какие-то известия к вам пришли, неважно, чего это касается, мужчины вашего, например, это может касаться, может быть, это просто реализация ваших планов, вам здесь нужно эти, как сказать, с одной стороны, вам нужно хорошенько обдумать, прежде чем дать ответ, а с другой стороны, не оставлять без внимания. Что здесь еще у нас гремит? Ну, девочки, будьте аккуратны, потому что здесь есть... Здесь знаете, как будет? Вы здесь узнаете очень много новых новостей. Вам гремят именно новости, причем вам эти новости, у кого-то будут они очень хорошие, а у кого-то они будут не очень хорошие. Здесь есть люди, которые очень сильно вами интересуются. И это могут быть, я не знаю, там и ваши, например, например, начальник, например, вы узнаете, что начальник очень сильно интересуется, что там в вашей жизни происходит, может быть, даже в личной. Вот у кого-то, да, здесь есть такой момент, что будьте аккуратны, вы узнаете именно о том, что кто-то пытается залезть, может быть, даже, знаете, навредить вам. Поэтому здесь будьте аккуратны с этим. Но, с другой стороны, что здесь еще гремит? Слушайте, ну интересно, здесь знаете, как у вас будет? Здесь на самом деле вы будете получать очень много информации. Причем вот эта вот информация, она заставит вас на самом деле очень сильно задуматься. И здесь это может касаться и людей, и каких-то определенных дел. Но вы узнаете эту информацию неожиданно. То есть вы как бы не будете заниматься каким-то определенным самокопанием, эта информация к вам придет сама. Что здесь вам еще гремит? Ну, смотрите, на самом деле, между прочим, здесь так достаточно все даже и очень хорошо. Вообще, вот если вы очень правильно обдумаете ту информацию, которая вам будет поступать, или, например, не знаю, оцените как-то поступки людей, которые находятся рядом с вами, то здесь что вам гремит? У вас идет аркан смерти, то есть у вас идет трансформация. И если вот у вас, например, были какие-то такие достаточно сложные времена, то что вам гремит? Вам опять гремит ваша десятка чаш. То есть здесь, чем быстрее вы закончите какой-то определенный период, и чем быстрее вы вот именно, ну, как сказать, простроите свои будущие цели, тем лучше для вас. У кого-то здесь на самом деле наконец-то просто закончится не очень хороший этап вашей жизни. Здесь у вас уйдут всякие страхи.
Здесь вы именно потеряете вот это вот ощущение того, что вы теперь боитесь. Здесь единственное, что, девчонки, у кого здесь вот все-таки есть какие-то проблемы с магией, например, да, вы понимаете, что что-то в вашей жизни не так, то здесь как вам совет мой. Вот если вы не пользуетесь какими-то отжигами, то попробуйте использовать именно отжиги. Может быть, даже рунические, может быть, какие-то огненные, может быть, восковые, там, например, отливки. Потому что именно вот это вам и поможет. Что-то здесь еще хотят сказать карты? Ну, что здесь вам еще гремит? Что-то у нас за королева Пентаклей. Девочки, будьте очень аккуратны, потому что здесь есть какая-то определенная королева Пентаклей. Это, конечно, я надеюсь, не вы, да, которая может, знаете как, что-то вот вам такое говорить, и вам нужно не повестись на ее сладкий речь, потому что вы можете оказаться как-то, ну, вы можете что-то очень много здесь потерять. Но, с другой стороны, смотрите, что вам гремит. Вам вот на самом деле идут какие-то возможности. Просто, понимаете, вот эти вот возможности и предложения вам нужно очень правильно обдумать. Потому что там что-то будет такое, знаете, мелким почерком. С другой стороны, девочки, вот если вы давно уже сидите в состоянии королевы Пентаклей, да, вроде бы как бы у вас вот все хорошо, вам просто как совет, а вот вы точно уверены, что вы проживаете лучший этап своей жизни? А может быть, вам что-то нужно изменить в ней? Может быть, как-то надо на что-то рискнуть, да? Но в любом случае, если рисковать, а что тут у нас, если рисковать, ну да, здесь самое главное вам не бояться. Потому что здесь, знаете как, что к вам стучит? Вам стучится вот именно у кого-то здесь, девочки, есть такие вот возможности, которые выдвинут вас в какое-то вообще совершенно другое общество. То есть вы можете здесь сменить полностью общество и оказаться в более обеспеченном обществе. Поэтому не отказывайтесь, с одной стороны, да, но с другой стороны, как бы вот условия вхождения в это читайте мелким почерком. Ну, замечательно. Давайте теперь посмотрим, что у нас на пороге. Так, что на пороге? Что здесь у нас на пороге? Что-то у нас вот опять королева Пентаклей. О. Слушай, ну шикарные, конечно, карты здесь с одной стороны, да. То есть, что здесь, во-первых, у вас на пороге? Во-первых, здесь у вас опять та же самая ваша десятка чаш идет, то есть никуда вы от нее не денетесь, это десятки чаш. Вот, да, то есть это как бы карта вашего счастья. То есть, в принципе, вот вы сейчас будете входить в именно очень гармоничный такой какой-то период своей жизни. Здесь, знаете как, здесь какая-то определенная ситуация, она у вас закончится миром. Да, что значит мир? Это либо вы с кем-то помиритесь наконец-то, либо вы здесь закроете какие-то определенные отношения. Но, с другой стороны, что к вам еще идет на порог? Ваша карта Солнца. Да, девчонки, у кого-то это может отыграться, например, долгожданный отпуск, может быть, да, почему бы нет. У кого-то эта карта просто, знаете, как вот классного настроения, ощущение счастья, ощущение того, что ваша жизнь наконец становится гармоничной. Что еще? Туз жезлов и туз чаш. И еще и аркан справедливости, девочки. Ну, это вообще шикардосные карты. То есть туз жезлов – это прорывы всегда. Да, туз чаш – это всегда что-то новое, это наполнение, это классное настроение, это обретение у кого-то новой любви, девчонки. Аркан справедливости. Если у вас были какие-то определенные проблемы с судами, здесь, скорее всего, вы получите вот именно то решение, которое вам доставит огромную радость. Девочки, повторюсь заново, у кого-то здесь реально предложение руки и сердца идет. Потому что здесь вы идете с исполнением этой мечты, да, и, ну и туз жезлов, как бы, туз чаш, ну и как бы аркан правосудия, это либо, что у вас может быть на пороге, это может быть судьбоносный человек в вашей жизни, который на самом деле будет исполнять вашу мечту. Девчонки, у кого-то здесь идет именно, да, знаете, вот такое вот исполнение вашей какой-то давно загаданной мечты. Аркан звезда, это вот именно когда вот в каком-то отношении волшебным образом случается то, во что мы очень давно верили, и это случится. Понимаете, что здесь у вас еще на пороге? Девчонки, какая-то поездка у вас на пороге. Аркан колесница. Это, возможно, ваша поездка. Возможно, долгожданный приезд к вам какого-то определенного человека. Что еще у вас на пороге? У вас на пороге вот именно шестерка жезлов. Это карта вашей победы. То есть здесь, повторюсь, у кого есть, например, какие-то проблемы с судами, вы победите. Что здесь еще у вас на пороге? Уход. Девочки, здесь уход именно из каких-то очень сложных и запутанных ситуаций. То есть здесь вы наконец-то сможете разорвать какой-то определенный порочный круг. Да? То есть если даже сейчас вот у вас есть какие-то ситуации, которые
вы знаете, вот грузом вас тянут, и вам кажется, что вы их не можете решить. Медленно, но верно вы вот из этой ситуации стагнации вы выйдете. И самое главное просто вам понять, что на самом деле вы свободны. Просто кто-то, может быть, чего-то боится и не двигается вперед. Если вы боялись какой-то определенной поездки, здесь не бойтесь, потому что эта поездка, она исполнит вашу мечту. То есть колесница, шестерка жезлов, в этой поездке победите, вы получите то, что вы хотели. Понимаете? Что здесь еще у вас на пороге? Король жезлов тут у вас опять, девочки. С шестеркой пентаклей, конечно, да, и вот ваше ощущение королевы кубков, девочки, восьмерка пентаклей. Но смотрите, что здесь у вас на пороге? Да, у кого-то, девчонки, это конкретный человек, то есть это мужчина, в отношении которого, может быть, вы уже не были уверены, что там встретите его или не встретите. Вот. У кого-то здесь, девчонки, этот король жезлов, это... да, у кого-то это просто мужчина, да, для любви, потому что вы здесь будете, с одной стороны, в ощущениях королевы чаш, например, да, то есть человек, который будет давать вам любовь. С другой стороны, здесь идет мужчина, который будет вам с чем-то помогать. У кого-то здесь идет, ну, например, правильный партнер в вашей жизни. Ну, мало ли, может быть, вы занимаетесь бизнесом, да, и вы хотите себе адекватного помощника. Вот здесь идет такой помощник. У кого-то здесь нахождение, наконец-то, адекватного работодателя. Потому что король жезлов – это мужчина, который как бы немножко выше вас по положению. Вот. Но в любом случае шестерка пентаклей – это карта даров. Да, и восьмерка пентаклей. То есть вы получите дары, прибыли там, где вы прикладываете усилия. Девочки, у кого-то здесь вот именно, знаете как, идет такой период, просто вот классный продуктивный период. Ну, например, вы говорите, да, у меня нормально все с личной жизнью, как бы мне там эти мужчины не нужны. Тогда здесь просто это, понимаете, это хорошие клиенты, это хорошие возможности, это гармоничный период, и вы не останетесь здесь одна, потому что король жезлов – это мужчина как бы как помощник, который вам идет. Хорошо, что здесь еще у вас на пороге? Четверка пентаклей и четверка жезлов. Ну, замечательно. Что тут у нас за думы такие? Ну, смотрите, здесь вот в действительности, знаете как, что вот у вас на пороге еще? Ваша стабильность у вас на пороге. Здесь решится у кого-то какая-то проблема, которая долгое время вам не давала покоя. Вы тут какой-то закроете момент с этим связанный. Девочки, то у кого-то, может быть, на самом деле, может быть, недвижимость как-то, да? То есть, либо вам предоставится удобный момент, либо сменить недвижимость, либо вы вопросы для себя закроете. В любом случае, опять... Аркан смерти. Один период вашей жизни заканчивается, и начинается более другой период. И видите, что вы здесь? Вы здесь будете королевой жезлов. То есть тот период, который у вас начинается, это ваше счастье, это ваша радость. Ну, еще давайте одну возьмем, что на пороге. Ну, у кого-то, девочки, здесь еще есть король кубков, да. Но смотрите, девчонки, здесь у всех по-разному по поводу этого короля кубков, да. Кто-то здесь, наконец-то, например, у вас были отношения с этим королем кубков, да, вы от него как-то отстранились, вот. Здесь произойдет у кого-то, наконец-то, отторжение этого человека, да, то есть вы закончите с ним отношения по аркану смерти, вот. А у кого-то здесь, понимаете, наоборот, то есть... Вы встретите этого короля кубков, да, и мужчина будет за вами ухаживать, и человек будет здесь приносить вам какое-то определенное счастье, какую-то радость, да, девочки, здесь у кого-то, ну, как объяснить, у кого-то прямо здесь есть судьбоносный человек, то есть вы о каком-то человеке, то есть здесь все равно в любом случае ситуация сложится таким образом, чтобы с вами остался тот мужчина, или вы встретите того мужчину, который будет вам счастье давать, а там уже сами решаете, что там с вашим королем кубков, да, и королем жезлов, да, кто-то закончит одни отношения, начнет другие, у кого-то произойдет трансформация этих отношений. В любом случае аркан страшный суд. Что это такое? Это ваши возможности. И у вас еще идет аркан звезда, прекрасная, замечательная. Это возможность исполнить свою давнишнюю мечту. Ну, замечательно здесь у нас все. Давайте теперь посмотрим, что на дороге. Да, это такой более длительный какой-то период. Что здесь у нас на дороге? Так, что здесь у нас на дороге? Да, это так. Что у нас на дороге? Ох, опять у нас аркан мага. Двойка чаш. Шут прекрасный, замечательный. Карта Иерофанта. Верховная жрица. Девочки, ну здесь прям я не знаю. Ну, упор, например, на одни и те же карты. Вот что самое главное, что к вам отправляется вот именно в дорогу, к вам отправляется в дорогу, у кого-то это кто-то новый абсолютно в вашей жизни, да, человек. Но этот человек идет вам для двойки чаш. Что у вас дороги? У вас дороги именно обретение вашей, возможно, даже истинной любви. Как бы карта Иерофанта – это именно, девчонки, да, здесь у кого-то именно в дороге то, что вы вовремя увидите и узнаете ту информацию, которая вам нужна вот именно для вашего счастья. То есть здесь, во-первых, что у вас дорога?
дороги, вы без поддержки не останетесь, первое. К вам идет что-то новое, что-то замечательное, какое-то обновление к вам идет. Аркан Иерофанта это помощь, неважно помощь кого, помощь высших сил, например, да, либо это просто, понимаете, то есть вы как будто вот попадете в нужную струю, да, понятно, что здесь есть верховная жрица, то есть здесь просто у всех вот эта вот десятка чаш и карта мага и двойка чаш, она может быть в разных сферах, например, вы хотели вот именно, может быть, ну, правда, найти гармоничную работу для себя, вам эта возможность предоставится, потому что карта мага здесь, это то, что у вас, дороги, ваши безграничные возможности по решению тех вопросов, которые для вас важны на данный момент, да, у вас карта десятка чаш стабильно идет. То есть здесь прям вот что вот в ближайшее ваше время вы обретете какое-то свое истинное счастье. Девчонки, если вы там, не знаю, поругались с кем-то, поссорились, вот здесь именно идет период, когда вот вы будете в гармонии. Что здесь еще у нас? Ну, тройка чаш, девочки. Что здесь еще у вас, дороги? Смотрите, тройка чаш, восьмерка кубков. Ну, вот опять прекрасный, замечательный аркан звезда. Что здесь у вас, дороги? Исполнение вашей заветной мечты. Вы кто-то уже здесь, возможно, не верили в то, что она у вас случится, она у вас исполнится, эта мечта. Да, у кого-то это мужчина, у кого-то встреча наконец-то долгожданная, у кого-то наконец-то, понимаете, вы выберете, может быть, себе какой-то совершенно другой путь. Девчонки, у кого-то здесь просто, вот, например, вы находитесь в активном поиске, да, и вот у вас идет период именно классных свиданий, классных каких-то встреч, праздников. Кто тут в отпуск собирается, вы шикарно проведете отпуск. Особенно, если вы отправитесь туда, куда вы очень хотели, но, возможно, вам было немножко страшновато, то есть вы не думали, что а получится мне туда поехать, или а будет ли мне там хорошо? Будет, замечательно вам там будет. Что здесь еще у вас? Какие-то неожиданные тут у вас новости идут. Что еще тут у вас, дороги? Аркан отшельника. И что здесь еще? Ну, смотрите. Ну, здесь на самом деле, вот действительно, если что у вас так в глобальном смысле на дороге, это, понимаете, именно обретение своей десятки пентаклей. Да, девчонки, у кого-то, может быть, вас там дети порадуют. Придут и скажут: мам, папа, мы там решили пожениться, например, да. То есть и вы будете за них, естественно, рады. То есть это образование новой семьи, например, у кого-то. У кого-то это, понимаете, здесь у вас решится вот именно давно какой-то повешенный вопрос. То есть вы здесь получите вот именно нужную и необходимую информацию, либо людей подвернуться, да, вам каким-то определенным образом. Так что к чему в конечном итоге вы придете? Десятки пентаклей вы придете. Это финансовая стабильность, это финансовая независимость, да. Если мы говорим, допустим, о мужчине, то здесь вам попадется именно такой человек. Да, у кого-то здесь будут такие моменты отношений, то что мужчина может быть младше вас, например. Вы с ним познакомитесь, с этим человеком, и вы будете сомневаться, стоит ли вам пускать его в свою жизнь. Не стоит, стоит, потому что медленно, но верно этот человек вместе с вами добьется вашей десятки пентаклей совместной, девочки. Ну, давайте еще одну карту возьмем. Что здесь еще у вас? Ну, упорно здесь, конечно, король жезлов идет у нас. Дружно так, да? Никак он не хочет у нас тут уходить. Девчонки, ну, у кого-то это король жезлов. Да, то есть у кого-то, то есть мужчина ваш может быть огненного знака зодиака, например. Вот, но у кого-то здесь просто, понимаете, человек, вам попадется тот человек, который будет действовать в отношении вас. То есть это мужчина будет примерно, может быть, младше вас, может, чуть старше вас будет, но он будет действовать. И еще раз говорю, в зависимости от вашей сферы, что в конечном итоге к вам идет десятка пентаклей, даже если вы тут про работу думаете. У кого-то здесь, если у вас уже есть ваш мужчина, да, например, вам кажется, что он никак не может получить какую-то должность, то и вот здесь, скорее всего, ему наконец-то дадут эту должность. Вот и все. И что здесь еще? Туз мечей. Ну, и видите, аркан правосудия. То есть в любом случае, что в глобальном, ну, вот у кого-то, конечно, здесь король пентаклей опять идет. Девчонки, но что здесь в глобальном смысле у вас на дороге идет? Решение важных вопросов для вас. По аркану правосудия это восстановление справедливости во всех отношениях. Да, это вознаграждение, у кого-то тут могут долги, например, неожиданно вернуть. Что здесь еще здесь есть король пентаклей? Что у вас в глобальном смысле? Обретение, если вы одиноки, того человека, который будет мало того, что двигаться в вашу сторону, так еще который будет, понимаете, обеспечивать вам стабильность. Да? У кого-то в конечном итоге это вообще отношения, то есть, как сказать, будущим мужем. Да, девочки, если, например, вы прекрасно понимаете, что там не свободная дама по верховной жрице, ну, хотите вы себе человека для сердца, для души, здесь этот человек такой будет. Да, у кого-то он будет жезловым, например, у кого-то пентаклем, а у кого-то, если вы абсолютно свободная дама, и у вас, например, на данный момент есть какой-то вот ухажер, то ваши отношения перейдут на совершенно другой уровень. Ну, замечательно здесь у вас тоже все. Так, теперь давайте посмотрим, что здесь у вас на постели. Так, что здесь у вас на постели? Так, что здесь у вас на постели? Давайте посмотрим.
Но это имеется в виду личной жизни, это же не обязательно, что прям на постели. Ну, хотя, может, покажет, что у вас там на постели. О, ну, у кого-то туда. У кого-то тут, девочки, будет очень много страстных каких-то свиданий, страстных каких-то, я не знаю, моментов. Хорошо, а кто ты здесь у нас? Ох, девочки, ну тут у нас какой-то прекрасный король кубков, девочки, у кого-то идет. Но это тут вам решать, девчонки, на самом деле. Смотрите, что вообще здесь на постели, что здесь идет в личной жизни у вас, да? То есть у кого-то здесь вот именно будет очень такой, знаете, прям вот классный период. Вас куда-то будут приглашать, вы где-то будете бывать, у кого-то здесь появится на самом деле очень страстный ухажер, да, король кубков. Там, конечно, вы решаете, хотите вы этого человека в себе жить, не хотите вы этого человека в себе жить, но человек будет за вами ухаживать. Девочки, здесь не обязательно, что мужчина будет водного знака зодиака, это просто его характеристики. Это человек, который умеет, потому что, понимаете, вот по этой карте, видите, здесь вообще мужчина военным может быть, хотя кубковый товарищ, да, с одной стороны, вообще может быть военным, да, и этот человек склоняется к вам. Да, то есть он будет, конечно, проситься в вашу постель, но решаете вы. Потому что у кого-то мужчина здесь абсолютно свободен, да. Вот что здесь еще у вас? Повторюсь, ухаживание, какие-то классные свидания. У кого-то здесь, знаете, как вот повылазят вот эти все старые поклонники какие-то ваши. То есть вы как бы уже давно не думали, что этот человек там вами интересуется, а он вами интересуется. Он будет пытаться, или они будут пытаться как-то вот именно быть с вами. Но что здесь самое главное, что здесь вы можете именно вот обрести в своей личной жизни человека, с которым вы будете счастливы. Потому что, видите, вот аркан солнца, да, это возможности протянуть навстречу руку друг другу, да, найти того человека, с которым вам классно. Да, девочки, понятно, что если вы там, кто там поругался, поссорился, вы помиритесь. Да, потому что здесь мужчина, на самом деле, что бы он ни говорил, да, он именно все равно, знаете, как сказать, ему всегда хочется быть рядом с вами, да, и аркан солнца, то есть здесь человек, который будет тянуться к вам. Что здесь еще у вас на постели? Да, ну, еще раз говорю, у кого-то здесь очень много страсти, ну, тут жезлов, у кого-то прекрасное, замечательное путешествие куда-то, и со страстью, естественно. Что здесь еще у вас на постели? Ну, у кого-то, девочки, такой товарищ король мечей здесь у вас есть на постели. Ну, по крайней мере, этот человек... Вы там, конечно, сами будете решать, хотите ли вы его в постель, вот, но этот человек будет к вам тянуться. Повторюсь, с кем поругались, вы помиритесь. Да, здесь могут возникать мужчины из вашего прошлого. Да, и, естественно, здесь вы будете именно решать, то есть хотите ли вы пускать этого человека в свою жизнь или не хотите. И что здесь еще? Ну, вот они, все ваши поклонники, девочки. О, император, девочки, здесь еще у вас. Батюшки, ну, как у вас тут прекрасно, кстати. Еще карта Иерофанта у вас, конечно, есть. Да, девчонки, как... Предупреждение, наверное, будьте, конечно, аккуратны, потому что здесь может появиться очень несвободный мужчина в вашей жизни. Да, этот человек будет очень прекрасен в отношении вас. Он будет за вами красиво ухаживать, но вот карта Иерофанта, он может быть не свободен. Но в любом случае... Аркан императора, девочки, это все равно обретение в жизни того человека, который, ну, как бы будет брать какие-то обязанности в отношении вас на себя. Потому что, ну, не важны статусы. Император – это мужчина, который облечен, с одной стороны, властью. Да, понятно, что император – это как бы эгоисты, конечно. Но здесь другой император. Здесь человек, который на самом деле будет пытаться делать для вас что-то хорошее. У кого-то страстные романы, у кого-то какие-то красивые ухаживания, у кого-то просто, понимаете, вот такое вот молчаливое смотрение на вас, да, и восхищение вами. Вот. Но в любом случае, как карта Иерофант, девочки, у кого-то здесь есть возможность в действительности, особенно вот если вы куда-то отправляетесь в какое-нибудь путешествие, встретить там человека для своей судьбы. Да, у кого-то, опять повторюсь, долгожданное предложение руки и сердца. Ну, замечательно здесь все у вас. Хорошо, давайте посмотрим. Что в голове? Ну, что в голове, это, наверное, вот такая ситуация, то есть, которую вам нужно, наверное, решить, да, чтобы ваша будущая жизнь, ну, как бы развернулась самым лучшим образом. Ну, да. Давайте посмотрим, что здесь у вас в голове, что здесь вам надо, на что, наверное, больше всего вам стоит обратить внимание, какие-то задачи. Что здесь у вас в голове? Аркан Страшный суд. Интересно. Справедливость. Двойка кубков. Отшельник. И шестерка пентаклей. Повешенный. Король пентаклей. И что тут у нас? Опять прекрасный король пентаклей.
Ну, девчонки, здесь, конечно, что самое главное, наверное, вам здесь нужно будет решить в своей голове. Это вот касается вот этого аркана страшного суда, да, и, скорее всего, у кого-то есть какая-то определенная повешенная ситуация с королем пентаклей. Вот если вы одиноки, например, очень давно, то как бы подумайте, не слишком ли вы ищете, ну, знаете, каких-то таких вот идеальных отношений, не слишком ли вы в себе закрылись? Потому что аркан отшельника и повешенный, это, знаете, это когда вот вы, как бы сказать, с одной стороны, как бы понимаете, да, ну, для того, чтобы познакомиться, например, нужно куда-то пойти, там, может, на сайт зарегистрироваться, но при этом вы это не делаете. То тогда вот вам нужно разобраться, то есть почему вы одиноки, из-за чего, что вы боитесь, что вы не хотите видеть, почему, у вас же есть крылья, летите. Это с одной стороны. С другой стороны, здесь, девочки, все то же самое, например, что вам нужно будет разобрать, на что больше всего обратить внимание. Вот даже если вы у нас замужем, да, то насколько вы одиноки в этих отношениях или насколько вы в них счастливы, вам все равно придется это решать, если у вас есть какие-то определенные проблемы. А если брать вот так вот в глобальном как бы смысле слова, да, на что здесь больше всего стоит обратить внимание, и какую проблему вы в своей голове будете решать, это все равно касается как раз короля пентаклей. То есть здесь шанс на появление этого человека в вашей жизни вам будет предоставлен. А вот решайте дальше. Любите вы ли этого человека, будете ли вы его любить, или хотите ли вы, чтобы этот человек был в вашей жизни. Потому что, понимаете, здесь вот у кого-то есть мужчина такой, знаете, как вот инфантил. Простите, да, прервали, потому что у кого-то здесь есть мужчина такой, знаете, как вот будто инфантил, да, то есть он никак ни на что-то не решится, да, и из-за этого, может быть, например, вы понимаете, что ваши отношения уже зашли в тупик какой-то определенный, да, но вы как будто вот не решаетесь, да, правде в глаза посмотреть. С другой стороны, что здесь еще? Здесь есть карта императора, девочки. Здесь вот на самом деле, понимаете, по этой карте, что вам нужно понять в голове, наверное, и с чем разобраться? Вот кто на самом деле этот император для вас? Может быть, на самом деле вот такой король пентаклей, да, пускай он не самый красивый мужчина здесь, видите, такой какой-то вот он не очень такой несуразный, но если этот человек дает вам ощущение шестерки пентаклей, то есть пытается что-то вам отдать, да, свои эмоции, свои чувства, то здесь самое главное вот именно, что у вас будет в голове и с чем разобраться, арканом справедливости. То, что отношения, да, они должны быть справедливыми. Может быть, вы отдалились от этого человека и ничего ему не даете. Но, с другой стороны, в любом случае, вот именно какая-то здесь проблема, связанная с вашим королем пентаклей, она у вас будет именно в голове. Что здесь еще по всаднику мечей? Здесь, знаете, что у вас еще больше всего? Ну да, у кого-то здесь, девочки, больше всего, на что вам нужно обратить внимание, да? То есть, насколько вы, наверное, либо витаете в каких-то определенных облаках, либо верите каким-то, ну, не знаю, досужим сплетням, например, да, то же самое, что касается, например, этого короля пентаклей. Что здесь еще? Аркан мир, понимаете? На что здесь, что у вас в голове будет? Вы здесь, наверное, в действительности придете в какой-то такой, знаете, вот определенный, наверное, мир сами с собой, да, с этим мужчиной, да, с каким-то его поведением, с каким-то, возможно, его там, не знаю, даже проявлением. Но самое главное, что вот вам здесь нужно понять, понимаете, вот, ключ от вашего сердца, он у вас. И ключ от вашей жизни, он тоже у вас. Просто поэтому здесь, вот по тузу жезлов, вам и нужно решать, да, кому вы отдадите ключ от своей жизни, и чей ключ от жизни вы возьмете себе. Ну, замечательно здесь тоже все. Ну и давайте посмотрим, чем успокоится сердце. Чем успокоится ваше прекрасное сердце. Так, что же у нас здесь будет? Итак, чем сердце успокоится? О, как интересно. Девочки, а вы знаете, вот что здесь самое основное, чем здесь сердце успокоится? Давно эта карта не выпадала, карта неизвестности, да, и карта Феникса. Знаете как, вот вы сможете здесь
называется, переманипулировать всех своих врагов. Вы переиграете всех своих врагов. Да, чем ваше сердце успокоится, вы именно обретете долгожданный баланс в своей жизни. То есть, да, у кого-то здесь, конечно, развеются какие-то определенные иллюзии в отношении людей. Девочки, кто у нас здесь борется с магией, с какой-то определенной, вам получится победить эту магию в своей жизни. Кто-то здесь, на самом деле, выведет на чистую воду какого-то человека-манипулятора. Да? Чем ваше сердце будет успокаиваться? Чистотой вашей души. Чистотой окружения, которое будет рядом с вами. Карта Феникса, да, это вот как будто вот вы, знаете, вылезете из какого-то такого темного тоннеля, как будто начнете жить заново. Карта неизвестности. Это карта того, что... Чем оно у вас будет успокаиваться? У вас начнется совершенно новый этап в вашей жизни, который, возможно, вы давно ждали, наверное. Что здесь еще у вас пойдет? Замок, стабильность какая замечательная, прекрасное гнездо. О. А что у нас по аркану смерти? Ну, смотрите, как замечательно, девчонки. Вы здесь, на самом деле, чем успокоится ваше сердце? Вот вы здесь все равно примете какое-то очень такое важное для себя решение. По аркану смерти ваше нехорошее прошлое, оно останется у вас в прошлом. Что здесь идет? С чем успокоится ваше сердце? Карта замок, стабильность. Это карта карьеры, например, да, это повышение вашего статуса. Да, девчонки, у кого-то это может быть приобретение недвижимости. Но в любом случае, что здесь идет? Гнездо. Это как раз та же самая четверка жезлов. Чем успокоится ваше сердце? То, что в вашей жизни идет именно стабильность. И причем это такая стабильность, то есть которая она не вот что вот сегодня положение стабильное, а завтра оно будет шатко. Нет, к вам идет вот именно стабильность, которая будет именно с каждым годом расти. Да? У кого-то это классная работа. Ну, замок, да, это силовые структуры, может быть, даже, например. Может быть, какие-нибудь контракты там гениальные подпишете или очень дорогостоящие. Но и карта гнездо – это обретение своего собственного гнезда. Что здесь еще? Девочки, ну, прекрасная карта солнца, да. Что тут у нас по карте печали? Ну, как интересно, девчонки. Ну, смотрите. Чем успокоится ваше сердце? Во-первых, у кого-то здесь в реальности будет очень классное путешествие. Кто-то здесь наконец-то перестанет тосковать. Девчонки, страшное время живем, да? Все может случиться, да? То есть ковид мы пережили, сейчас переживаем. То есть кто-то наконец-то здесь, знаете как, вот отпустит свое прошлое, да? Потому что кто-то у нас уже потерял людей близких. Но чем успокоится ваше сердце, девочки? Пылающее сердце, карта солнца и карта воина. В вашей жизни появится мужчина, который на самом деле вас будет любить. Либо здесь, понимаете, это вот будет именно ваше ощущение, то, что вот так вот станете и скажете, да, я много что пережила, я много что как бы там увидела в своей жизни, но я счастлива, и я начинаю жить заново. У кого-то это, наконец-то, долгожданный приезд девочки вашего воина. Да, ну и карта путешествий. У кого-то долгожданный отпуск, то есть который вот вы ждали, да, и вы прям поймете, вот сейчас вот я прям вот счастлива. Но если брать, девочки, в глобальном смысле, словом, ну, в глобальном смысле имеется в виду по вообще раскладу. Чем успокоится ваше сердце? Да, во-первых, вы одна не останетесь, карта содружества. Это хорошая работа. Это нахождение общего языка с теми людьми, с которыми вам нужно найти этот общий язык. Да, здесь что-то на заоборотни какие-то, да. Здесь, девчонки, кто здесь пострадал, вот в прошлом, например, да, чем успокоится ваше сердце? Вы здесь научитесь именно глядеть на людей и глядеть на их какие-то определенные поступки. У кого-то здесь наконец-то закончится долгожданное обучение, девочки, да, то есть вы выйдете уже таким, знаете, материалом таким товарищем, да, вот, оборотнем уже таким, да, то есть, надеюсь, не в погонах, конечно, вот. Но, в любом случае, чем ваше сердце успокоится? Вы всех людей, которых, возможно, в отношении которых вы что-то подозревали, вы увидите их истинную сущность. И вы этот опыт примете. Но, девочки, даже среди врагов всегда находятся люди, которые в конечном итоге потом будут вам помогать. Потому что карта содружества – это, с одной стороны, как бы карта друзей, но с другой стороны, когда даже с вашими врагами вы договоритесь. И чем еще ваше сердце успокоится? Карта влюбленные. Замечательная карта, да? Это карта именно, девочки, нахождения истинной любви у кого-то, да? А у кого-то карта влюбленная, это знаете как, вот когда вот вокруг вас все это будет очень гармонично. То есть вот вы будете окружены людьми, которые рады вам, да, которые на самом деле вас считают прекрасно. Чем сердце успокоится? Карта звезда. С одной стороны, звезда – это именно обретение чего-то очень давно забытого, возможно, но такого желанного. Это исполнение какой-то мечты. А с другой стороны, чем ваше вот как бы сердце успокоится? Девочки, вот вы будете такой звездой, понимаете? То есть вы будете сиять, вы будете блестеть, вокруг вас будет правильное общество, вокруг вас останутся правильные люди. Да, понятно, что, конечно, не без страданий все это проходит, не бывает совсем все хорошо, но
Девочки, кто здесь у нас что-то там проходит по обучению или что-то еще в этом духе, вы здесь все удачно сдадите на самом деле. А у кого-то это просто, понимаете, и причем, что, понимаете, вот по карте звезда, чем ваше сердце успокоится? Вот там, где вы больше всего прикладываете свои знания, и неважно, какие знания. Может быть, вы строите личную жизнь. Может быть, вы очень много учитесь, много читаете, да, там работаете много. Чем успокоится ваше сердце? Именно исполнением давнишней мечты. И именно, понимаете, вот именно вы будете вот на этом пьедестале звезда. Да, девочки, кого-то здесь мужчина в вашей жизни будет такой. Достаточно очень известный, достаточно очень звездный, да, в своей какой-то определенной сфере. Но это человек, который будет вас любить. И что здесь еще? Да, девочки, чем ваше сердце успокоится? Императором. Это карта короля. Чем ваше сердце успокоится? Император. Император, который будет на самом деле вас, девочки, очень сильно любить. Да, и вот видите карту урожая. То есть у кого-то, девчонки, еще раз говорю, это именно, ну и вот у меня наоборот осталась карта предсказания, да, вот. То есть, как было сказано, так и сбудется. То есть у кого-то карта этого императора, это ваш мужчина, который на самом деле будет для вас императором, да, и вы будете блистать, да, рядом с ним. Вот. А у кого-то карта урожая и карта императора, это именно, понимаете, это вот ваше материальное благополучие. Может быть, даже благополучие вашего супруга. Но в любом случае, то есть карта урожая, это именно очень такой, знаете, вот классный период, когда, возможно, вы долго трудились, очень много работали, где-то ошибались, где-то вас обманывали. Этот период, девочки, заканчивается. Карта урожая, по большому счету, это, в принципе, наверное, тот же самый туз пентаклей, ну, немножко другой интерпретации. И, девочки, кто здесь у нас на данный момент, у кого здесь есть какие-то определенные проблемы с магией, у вас здесь получится именно вот с помощью чисток все это сделать. Потому что здесь, вот видите, выходит эликсир очищения, то есть вы здесь все это сделаете, да. Кто здесь чистится, кто здесь у нас борется с какой-то определенной магией, здесь самое главное, знаете, как не сдавайтесь. Потому что вот ваша карта радости, и вот ваш эликсир очищения. То есть вы всю себя вот эту грязь, девочки, снимете, и ваша жизнь, она начнет двигаться именно в новом совершенно русле. Ну и вот вы прекрасная наша императрица. Здесь единственное, что, наверное, какой-то совет, какой здесь какой-то совет возьмем для вас? Давайте какой-то совет. Самый важный совет возьмем какой-то. На что больше всего стоит обратить внимание, наверное. Ну, девочки, любовь. Обратите, девочки, больше всего обратите внимание вот именно, наверное, на любовь, да, и карта ясности, и карта башни. Это определитесь, где в вашей жизни истинная любовь, девчонки, а где в вашей жизни иллюзия. Вот и все. Потому что если отношения зависли, и если вы в этих отношениях чувствуете себя марионеткой, и ждете чего-то, я не знаю, там постоянно, да, то, ну, как бы это может и не случиться. Но, с другой стороны, здесь все равно, вот больше всего, как бы карты говорят, что у кого-то здесь идет именно, девочки, ваша долгожданная встреча. Но, девочки, на магию вам обратить внимание нужно. Потому что у кого сейчас на данный момент есть трудности в личной жизни, здесь, скорее всего, вас могут пробивать именно магическим образом. Да, если, не дай бог, что-то с вашим мужчиной здесь не ладится, то здесь, конечно, могут что-то делать на вашего человека. Но что здесь еще? Что здесь? Если вы запускаете какие-то определенные бумеранги, то эти девочки-бумеранги, они именно возвращаются. Единственное, что кому-то стоит обратить внимание на то, что у вас находится в квартире, потому что, возможно, какие-то определенные подклады в отношении вас. Если вам заходят руны, не вопрос, попробуйте с помощью рун от всего от этого избавиться. Ну и что здесь еще? Да, девочки, кому-то здесь на самом деле закрывают дороги и делают рассрочки. Поэтому на проблемы в личной жизни, к сожалению, на вас есть воздействие. Поэтому внимание здесь на это обратите. Но вы со всем этим справитесь, потому что карта Святая Вода – это именно карта спасения. Вот и все. Ну и самое главное, здесь, знаете, карта, наверное, самонастроя. Да? То есть, если у вас какие-то психологические, ну, например, не знаю, там, вы не верите в то, что вы сможете вылезти из этой ситуации. Девочки, вы сможете вылезти. Но вот такие вот у нас сегодня события. Ну, давайте, мои дорогие, до новых встреч!